Топ-ченнел. И сегодня мы будем делать бумажный... Кораблик. Как самолетик, как кораблик. В общем, У нас 2 листа бумаги и не кривые руки. Но у нас не такие, значит мы не будем делать. Да, ребят, сейчас, короче, мы начнем. Все, ребят, вроде так лучше. Да, давай видите, начнем листик, делать. листик. Что нам сначала надо? Это сложить листик пополам. Вот. Ровно. Ровно. Как город, ровно, только ровно. Смешно. Я, кстати, подрабатывал клоуном на выставке. Да. Ну, клоуном. И вот мы сложили его вдвое. Сал, помоги, пожалуйста, листик вдвое. Нормально. Вот, Так. видите, картинка. Следующее мы делаем как самолетик. А что надо делать? Вот так вот. Вот так берете и Мне сложите. склеить. Только будьте... Вот так вот, два, только, два. Ну, вы поняли, надеюсь. Так, короче, как самолетик. Самолетик, да. Теперь, вот, видите, у нас получилась вот такая вот Конструкция. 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 Так, Теперь сейчас мы немножко- вот так вот эту... Что-то у меня пока не очень. У меня тоже что-то не идет Стой. равно. Видите, теперь мы вот эту Да штучку... подожди, да, я что-то сделаю сначала. Потом Вот, вот вот так вот, да, у меня получилось пока так вот. А, И у меня мы уже два хватает. Ну, потому что я показываю. И вот эти две штуки, вот то, что снизу, мы сворачиваем. То есть, сейчас покажу. То есть, вот, То есть... вот так вот. Ну, что ты спешишь, братанчики. Ой, спешка надо при ловле... Поспешишь, людей не Нет, спешишь. мой дядюшка всегда говорит, типа, спешка нужна при ловле мух. Смешно. Ладно, смотрите, вот так вот у нас было, и мы сделали Вот так, вот, видите? Вот, да. И А сейчас теперь, теперь надо какашку вывернуть его, да? его завернуть вот эти края. Тошно. Вот сюда. Вот, сейчас я вам покажу. Вот этот край, например, вот этот, да, вот. Поспешишь. Мы заворачиваем сюда. Получается у нас сюда. Вот так вот. И все эти стороны так же самое, да, Егор? Угу. Так, сейчас. Типа, ага. Владимирский центральный. Ветер северный. Этапами Всё, есть. стрели, У меня зла есть. немерено. Да, у меня Вот, тоже видите, вроде и вышла как шапочка. Да, пошли работать. Таджики просто работать Теперь мы пойдем. вот так вот открываем. Зачем? А там Да. солнца нет. Вот так вот. И как вот так. Короче, ты как тюльпанчик, как нам. Да, смотрите, вот я сейчас покажу все. Так. Вот так открываем и слаживаем. Ух ты. Вот такая вышла. О, у меня что-то какашка. Окейшки, у меня пока все получается. Да у меня тоже такой не сорт первый. А потом как-то надо по бокам, типа, вот так как-то, да? Сюда. Да. Теперь по бокам, вот эти, вот так у нас получилось, то есть было Я только что, вот так. ты как теперь сказал вот да, я хотел сказать другое слово. И теперь мы вот эту штуку Да, сегодня чуть заворачиваем. Выпил. Петросян, короче. Вот эту штуку Не. мы заворачиваем туда. Перепил сегодня, душаться немножко. Душевно. Обидно. Так, теперь надо, как ты- тюльпанчик. Стой, как ты сделал до конца? Вот так вот? Да. Ладно. Как тюльпанчик, ребят. А теперь самый главный момент, который у меня не Стоп, получается. вот я завернул, и как дальше? Вот так вот открываем, и вот так, да? Окей, когда мы завернули, ребят, мы так же само открываем и заворачиваем. Вот. Что, блядь? А, кстати, вот такой самолет. Самолетик. Кораблик должен быть. Кораблик. Как ты его сделал? Стой, Не знаю. после вот такого вот мы должны что делать, Егор? Подскажи, я запутался, я забыл. Надо... Шо? Теперь мы выравниваем, ты лапой вынял. В смысле, вот так вот? Типа вот так вот, типа в смысле. А, вот, смотрите, вот эти две штуки, вот, Короче. то, что у нас выше, мы открываем. Бенькись, и выходит кораблик, по идее, но у меня что-то не выходит. А мне так. Ребят, у меня не выходит. What the fuck? А у меня чуть-чуть вышел, но не чуть-чуть не вышел. Да, потому что ты плохо завернул. Ну, короче, вот такой самолет. Стойте! Кораблик должен выйти. Смотрите, Из у меня этого. что-то... Вот, О, получилось. смотрите, у меня что получилось. Чемпион! Окей, теперь я попробую так уже на видео. Открываем. Не, что-то вообще говно. Видео уже идет 4 минуты. Ребят. Уже 5 минут идет видео. И подпишитесь, пожалуйста, на канал и Смотри, как ты поставьте... сделал. То есть ты как... Ну, да, попробуй. Вот на видео, вот так. Вот сюда. Я попыталась как-то это сделать, но... Сразу тут запущено все. Просто запущено. Сейчас, запом.
Зэп. Так, ты сейчас не закрываешь съемку. Типа, что... Вот так, да. Стой. Да, я покажу уже дальше сам. Опа! Вот так вот получается, мы развернули. Это Нужно мой было кораблик, просто да? вот так. Это мой кораблик. Не, вот твой. Это то, что я сделал. Да. Видите, у нас получилось 2 кораблика. Ну, 3 даже, да. Я Но это он сделал без видео, Ну что, ребят, подписывайтесь на канал, Стой. ставьте лайки. Так, кстати, это кораблик оставлю на превьюху. Прикольный Да, на кораблик. превьюху будет. В общем-то, ребят, Прикольный кораблик. подписывайтесь на мой канал основной. И, в общем-то, я еще не знаю, что сказать. Короче, всем пока. Нет, стой. Ну, давай. Подпишитесь на наш канал. Кстати, ребят, спиннер уже почти готов. Я вот сейчас... Вон, на солнышке, вон, Давай я видите? сейчас вам покажу. Нажми на паузу. Сейчас нажму паузу. О, О, есть, все, давай. И, в общем-то, вот, так смотрите, наш получился. спиннер готов. Практически готов. И в следующем видео, ну, через полчаса или час даже, о, видишь, через полчаса или час он уже будет готов, и мы будем крутить его и делать с ним всякие трюки. Да, ребят, но что-то пока вот это мне не очень нравится. Дело. А мне очень нравится. Ладно, так ребят, что всем пока. подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И Всем пока. Всем пока.